Всем добрый день! Вас приветствует питомник сибирских, невских, маскарадных, голубоглазых котиков Роял Дария. Мы находимся в Ростове-на-Дону. И вот в продаже у нас есть такая прекрасная девочка. Зовут Нуки. Очень ласковая, нежная, 4,5 месяцев. Все прививки по возрасту у нас есть. Мы готовы к переезду. Ой, у Нуки прекрасный, замурчательный характер. Собственно, котейка ждет своих мам и пап. Моя мурчалка. Ой, любит целоваться, обниматься.